Это не для того, чтобы показать свое лицо, для того, чтобы сказать, что действительно им было очень трудно. И мы счастливы, что нам выпала такая доля принять непосредственное участие в помощи этих ребят. Я хочу поблагодарить волонтера Николая Ющенко, который за свои собственные средства... Скажите спасибо! человеку, который специально, благодаря другим людям, которые дали автобус, заправили автобус и поехали, забрали ребят, которые пять суток после того, как вышли из боя, спали на голой земле, без карематов, без ничего, без еды. И их вывезли не Наше военное командование, ни управление танковой бригады, ни высшие люди не, не сделали ничего для того, чтобы эти люди прибыли сюда. Поэтому вдвойне им надо сказать спасибо, героям слава. А тебя добавлю, то, что я увидел, когда приехал туда, я, я не хочу рассказывать много пафосного, но эти ребята, когда я увидел, что там и в каких условиях они находятся, такого не должно быть. Надо в этой стране когда-то... В нашей стране. стране. Что-то изменится или не изменится. Или нам дальше будут кормить нас завтраками. Волонтеров всем большое, огромное от ребят спасибо. спасибо. Я просто, я не хочу, меня не хватает просто на эмоциональном фоне адекватных слов. Я не хочу сказать некоторые глупости. Но еще раз повторюсь, то, что я видел, такого с бойцами не должно быть. Я бы очень хотел, чтобы услышал Арсений Петрович и наш президент уважаемый. Ну кто такой? Петр Алексеевич, а также министр обороны. Представ, представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Николай. Я ездил конкретно за ребятами. Мне э, знакомые помогли вот. Автобуса организовали. Я заправил этот автобус. У кого знакомых, кто мне мог с деньгами помочь, помог. На меня вышел дротный. Потому что, ну, так получилось, что на меня вышел. Попросил, говорит, вы можете нас приехать забрать. Вчера я был в Козельце, ездили мы с ребятами, по психологическую помощь оказывали. За, за вчера да, я да, это да, организовал. Спасибо ребятам. власти в этом участие не принимают. В сегодняшнем вот этом моменте, ну, по поводу, а вы, встречи, я вы, по поводу нет, встречи, я не знаю. Не нет. Тех, нет, по поводу вот, вот, по встречи я не я... знаю. По поводу того, что мы ездили, организовали. Спасибо я вам. Всего хорошего. Grazie.